Лето 2020 и лето 2021 я провела в Штатах, и наконец-то я готова с этим поделиться с вами, и мне правда не хочется много говорить в этом видео, потому что природа сама говорит за себя, поэтому давайте просто насладимся же этим волшебством, атмосферой и энергией места. Ребята, мы. Типа я не одна, и мы продолжаем друг. Мы на Ниагарском водопаде. Боже, я так рада приехать сюда второй раз. Еще раз, когда такой заспанный, такой, так рано приехать сюда. И ехали мы сюда 4-5 часов. Но это все не важно, это того стоило. Завтра мы поедем прямо к водопадику, все это посмотрим, а сегодня вечером можно увидеть, как со стороны Канады на Ниагарский водопад, который состоит из 3, оказывается, водопадов. Оказывается, это не один водопад, это водопад какой-то номер 1, водопад типа Фата Невесты и водопад Подкова. К первому не придумали. Первый я не знаю. Он подсвечивается разными цветами со стороны Канады. Вот. Потрясающе. А с самой стороны Канады полно казино всякого невероятного, я не знаю чего, веселья безудержного. Нам недоступного. А со стороны Штатов ничего нет, так как это заповедник и национальный парк, поэтому они ничего не построили здесь. В общем... Здесь мы работали. В общем и коротко, в какой-то определенный момент времени на американском берегу стала развиваться промышленность. Здесь строились заводы и фабрики с помощью отводных каналов, используясь энергия воды. Поэтому через какое-то время, а конкретно во второй половине 19 столетия, среди интеллигенции и политиков возникло движение, движущее за то, чтобы коммерческая деятельность была существенно ограничена и сокращена по местным законам. Что, в общем-то, и случилось. Под многолетним давлением общественности власти Нью-Йорка и Онтарио основали 2 природные зоны. В настоящее время государственный парк Ниагарского водопада, на котором мы сейчас с вами находимся, и по ту сторону, где безудержное веселье, парк Королевы Виктории.
закругляться. The book, The Power of Now from Eckhart Tolle. Very, very deep thinker. And it's basically pay attention to now. It's all you have. All you can do, all you can experience is now. And right now you have no problems. We're at Niagara Falls and this is all we have to do. And so take a minute or two each day just to pay attention to now and listen. I think that's pretty much enough of the summary, isn't it? And you'll find it'll be the most important 2 minutes of your day. It really will.